Смотри, красивый город. Ну и как вам Пула? А мы еще не поняли. Посмотрите, как красиво тут. Форум был ядром городской жизни, ее религиозными и успешными законодателями. Ну правильно, пусть она мне сразу и... В северной части форума стояли два храма-близнеца и центральный, посвященный Юпитеру, Ионе и Минерве. Сегодня полностью сохранился только храм Августа. От второго храма видна только задняя стена, пристроенная к коммунальному дворцу. Они все идут к Колизею. Колизей там вот внутри. Ну там музей какой-то. Да? Ну да, я вижу. Девочки, осторожно, сзади машина. Вот он, амфитеатр Пулы. Аквапарк Пула. Пула. А у детей нет, одни взрослые. А так тут, похоже, мы больше удовольствия получаем, если честно. Да нет, вон носится по всему аквариуму. О, а тут черепашки. Где черепашки? Ну? Нету черепашек. Я не уверен, надо сначала пойти. Так ты хоть голову вытащи. Ты же тоже у меня хищник. А мы туда не полезем? Может, на обратном пути? А мы обратно, не знаю, здесь-то я боюсь, как бы там второго выхода не было. Ну, мы же с детьми туда не полезем. Thank you.
сзади аквариум. Все, отбываем в Италию, бежим за кордон. Да, все на твои права за кордон. А у меня дома есть зеленая бумажка, я приду скажу, что потерял. Вон они. Качает, блин. А, гребут. Не, так не приблизишь. Качает. Первая стоянка. Отстающие догоняют. Поздно, пойди их в воде поймай.
Где наша... Блин, отстающий меня разворачивает, черт. Ребят, весло кто-нибудь подставьте. Дайте. Настя, дай я... Поверну, да. Ну, как-то у них медленно получается. Ну, они соревнования не устраивают, как мы. Ну, Софийка вообще-то гребет на дороге. Да, она молодец. Не, гребет она хорошо, но ее все... Я вижу прям репрогресс. Ее все время равнять тоже надо. Ну, это нормально. Блин, я их потерял. Она еще не забывает тебя подкидывает. То налево, то направо. А, вот они. Я их не там ищу. Мы здесь. Они в Италию. Здесь, сюда держите нос. Они прямым курсом в Италию. А, не видишь у них тактика. Один слева, другой справа гребет. Тогда, наверное, им легче нос держать. У нас тут и французы, я видел, вроде как отдыхают. Французы, кстати, очень плавательные. Мы сколько не ездили, французы молодцы. Они как лягушки. Ну что, будет там кто-то прыгать или нет? Потом Настя сними. Я тоже снимала. Как она сидит? Сними? Как она отдыхает, да. Ну да. Угу. Ее течение мало. У каждого свой метод, способ. Видишь, как к ней там пойдем? А я спрячусь, видишь? Ну-ка, помахай нам ручкой. А вон и тортилла плывет. Все, последний день. В смысле, на что?
Эти фильтры оказываются еще с угольными вставками? Да, я видел. Офигеть, я только сегодня заметил. Все, девчонки, помахайте морю ручкой теплому. А я уже привык здесь жить. Я привык работать. Все, меняем зал. Да, ты хочешь в такой погоде работать? Я не хочу. Ну что, откроем свои вон аренду каяков и будем туда доехать. Ну, чуть-чуть осталось. Катя, не руками, не это, вот туда ползи. Ближе к траве. Руками. Ближе к траве. There's no, my shoes are very slippery. There's no grip on them. Давай, давай. За камень цепляйся ногой. Настя, сразу. There's no grip on my shoes. Настя, быстро. За камень ногу ставь. На камень, вот. На камни ноги, все. There's no grip on these shoes. На камни. Вот. They're for when we just for like shopping. София, на камни ноги. You go first. I'm not going. Давай. Yeah. Настя, вон с другой стороны ямка есть. Вот. На камни. София, не надо на камни ставить. Вперед на бугорок ногу. Или на камень рядом, вон. Во. Настя, там вон, с другой стороны камень есть. Отойди, дай я пройду. София, кроссовки. А мне потом их вытаскивать? Нет. Yes. Я им помогу. Ну, давай. Только меня не сбей, когда падать будешь. Что, я? Да. Мама хитрее, она за кусты цепляется. Давай, София. За кусты держись, они сильные. Второй рукой. Второй рукой за кусты держись. Давай, давай, молодец, молодец. Держись, держись, они сильные. Давай. Я вас сейчас обрадую, мы не в ту сторону пошли. Say hello. Hello. Не будет сразу так темно. Будет красиво, когда вон там эти будут есть вообще. А всё, солнце совсем ушло, да? Что-то они опаздывают. Они на закат должны сюда приплыть. Поставили. Может, они там за ними летали? Ну, видишь, они...